вами я, Стас Брау Стас, но также меня зовут Стас Янкин. И мне выпал Фрэнк. Да, я только что зашел в игру. Мне выпал Фрэнк. Очень классно. Сейчас мы покатаем катик. Катик из него за Фрэнкуса. Так. Сразу 3 баночки сейчас. Я, играл, когда... играл праворубку, я там 6 минут 15 секунд продержался. Скажите, это хорошо или плохо? Я на 20 играл, чтобы сразу все потратить. Скоро обнова, пацаны. Я не смотрел Бравл Толк. Так, или как-то его. Короче, я его не смотрел, но хочу посмотреть. Но я не знаю, как он называется. Блин. Скажи, добавят либо мяу-вида? Да, мяу-вида не добавит. Мне надо отхилиться, он не дает просто. Я его бегаю, как не знаю, кто сейчас. А может это... Помогаю. Уже Библию не помогаю. О, все, я понял. Что я могу там выйти? Дебил. Ой, дебил. Так, Стас, вынеси мусорку. Давай документы, я вам приготовила. Сейчас Сергей придет. Слышишь, Стас? Давайте. Стас! Сюда игру. Быстро вынеси. Слушай, погуляйте, давайте. Так, куда же дел? Вон. Где? Давай сюда, я его потеряла. Сейчас будем. Так. Берем. Так. Ну, давайте на лимончике поиграем. Так. 800 монет надо. Если вы слышите какие-то посторонние звуки, просто не обращайте внимания. Так, идем. Со мной Таром. Так, все, хватит играть. Будешь уроки сейчас делать у меня. Достал уже со своими игрушками. Так. Давай. Паша, иди закройся, пожалуйста. Так, все. Блин, что так залагало? На телефон. Короче, скоро вот здесь получше часы. Ебать, мы всех разносим. Это жопа просто. Так, у них сколько банок. Еще где они? 9 банок. Чё? Как? Чего же топ-2? Топ-2 на Леоне. Мне Леон выпал давно. Сейчас мы апнем мне 750. Скоро будет пуш на 12к. Но я знаю, что никто не выйдет. У меня гаджет на Фрэнк. Ой, гаджет на Брука, чтобы он мне выпал. Я думал, мне Фрэнк выпал из бокса. Я думал, мне будет гаджет на
ну, на этого Брока. Там вот 20 монет. Это хорошо, неплохо, не знаю. Ну, типа, я знаю то, что если минус 40 монет, то это новый бравлер. Если минус 20, ну, там их 18, то это 2 бравлера. У меня было 27 бравлеров, так что... Что, издеваетесь? Как моего соперника... Ой, как моего тиммейта убил Мишка Михайлович. Так, я играю в Brawl Stars давно. Где-то месяцев 6. Михайлович одного убил. Лол. Просто Михайлович такой бьет. Михайлович всех разносит. Топ-1. Нормально. Как Михайлович всех разносит, просто не могу понять. Наша последняя катка. Смотрите, вот, 6 минут 15 секунд, роборубка. Все, погнали следующую катку. Мне, короче, выпало Джейки, или он с одного ящика, ну, 2-3 ящиков. Я, типа, чемпионат, короче, выиграл, не выиграл, там, 2 победы выиграл я. Там, типа, проиграл, слил все. У меня было 3 ящика. С первого ничего не падает, блин, ну что-то выпадем. Со второго падает Леон, а с третьего падает Джейки. Просто угораю. Нет, я рад, пец. Я только тебе говорю, Леон. Я очень рад это был, потому что это Леон, блин. Так. А на фланге никого нет. Забыли. Так делаем. И идем. Это как? Это как? Нормально, нормально. Что? Нет. Так. Ну, давай сейчас сыграем. Я хочу... Не знаю на ком, но я... Вот, видите? На меня гаджет можно убить. Ну, на быке. На быке у меня скины есть. Полузащитник гол. Ну, мне очень нравится этот скин. И гаджет на нем есть. И, короче, когда, помните, обнова была, это Браубольская, ну, там, типа, чемпионат такой, Шелли ПСЖ, такое все. Там дали мне в подарок этого. Что мне дали? Мегащик. У брата было 6 предметов, ему выпал гаджет. У меня было 9 предметов. И мне, короче, знаете, что выпало? Одна пассивка, потом 2 гаджета на Булан, БК и на Пайпер. И Би выпало. Вот просто, я вам клянусь, это правда было. Правда было. Я думал, там сразу 4 бойца мне дадут. А где он? Вон он это. 4 команды. Так, что есть, это по-любасу. Это я знаю. Блин. По 40 хп откилил, блин. Пес. Все, сохраните. Пусть меня убивает. Все. Хорошо. Мы акнули.
И да, на этом я заканчиваю свой пош. Всем до новых встреч. А пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.